Ветер уносит пыль, забытую летом на листьях. С окон сметает след золотой паутинки тепла. На сказку похожая быль, свет воссиял в моей жизни. Вышло, что много лет в пустом лабиринте жила. На полках искала ответ в старинном хранилище судеб. Истек уж романтики срок, но в сердце таилась мечта. Тянулась цепочка лет в догадках, что дальше будет. И тихо стучался Бог, во снах обучая летать. Я верила в сказку свою, бредя по пустым коридорам, и, слыша мотив отдаленный, толкала дверь наугад. Из пыли лепила мечту, внимала пустым разговором, жалела опавшие листья так часто, глядя назад. Там детство алмазы и жемчуг, прибой и морские камни. Там все отражало звезды, любовью сердце пленя. Полета души бесконечность. Казалось, вот, время настанет. Но время шептало поздно, и кто-то звал вдаль меня. Он вел через боль и надежду, сквозь грезы и ложные цели, тащил сквозь апатии преграды, громя одиночество вал. Не глядя, меняя одежды, он стены рушил так смело, сказав мне, что платы не надо, он дар вечной жизни дал. Я ныла, брыкалась, кричала, что хватит, что больше не в силу. Я, вырвавшись, вновь возвращалась в свой длинный пустой коридор. А он, все начав сначала, забыв, что плохого было, вел вновь, по пути возвращая все то, что расхитил вор. Я много имен давала тому, кто был просто Богом. Искала сложных подходов, идя обходным путем. Но вдруг пелена упала. Отпало вопросов много, я стала его народом, а он стал моим отцом. Ты скажешь, одна только правда, та, верить которой ты хочешь. Ты лепишь кумиров из глины и истиной делаешь страсть. А он тебя ждет. Когда же ты сердце ему откроешь, чтоб в давящей зла лавине опорой твоей смог он стать? Спроси себя, что есть реальность? Что есть настоящего в жизни, что может сравниться с Богом? Но только не лги сам себе. Нет смысла в дешевом обмане, и в жизни без Бога нет смысла. И истины нет, кроме Бога, на небе и на земле. Братья и сестры, мне хотелось бы, чтобы каждый из нас посмотрел на ту дверь, которую открыл Иисус Христос. Ведь каждому из нас дана вечная жизнь. Я желаю каждому избрать вечную жизнь во Христе. Аминь.